Звільнять з посади генерала Сирського враховуючи останні скандали з окремими керівниками військових частин. І зімопасність йде. Всі мімоопасності, йдеться, сирського. Сирському. Це може бути ранення. В поездках йому треба бути. Влечення. Ну, всі, хто вместе з ним є, їдять їздять. Mm. Ну, смотрите, ну, по-любому здесь идет смена какая-то. Ну, процесс насколько быстро тут или же насколько дольше, тут тяжело сказать. Но этот вопрос рассматривается, да. Ну, мы же по картам смотрели, что ненадолго, то есть не навсегда на этой должности. Ну. Чому нардепка без угла потрапила до базы «Муротворца»? серьезные проблемы со здоровьем плюс еще ко всему ну я вообще не знаю как такого человека можно назначить на такую должность как-то дурачка выпадает шута ну то есть вот эти ее неадекватные высказывания которые действительно приносили вред и очень большой вред она вообще на этой должности не могла быть изначально Навіщо премьер-министр Шмыгаль отправился с официальным визитом до Чехии. Понимаете, Че, в Чехию. Ну, здесь как бы информация закрита, закрывается, по большому счету, да? А по-другому можно сказать, что здесь он как-то... Он больше поехал решать какие-то свои вопросы. А что-то другое по троечке. Ну, то есть, должно быть наоборот. Почему нейтральная Швейцария раптом дозволила НАТО открыть офис в Женеве? А тут идет угроза стабильности в Европе. Видите? Угроза стабильности. Какие-то грядут. Ну, для того, чтобы как-то... Ой, я не знаю, как-то э, со всех сторон рассматривать ситуацию, все, что касается отдельных стран. Ну, потому что идет угроза стабильности. Это не прямое вторжение на сегодняшний момент, а вот именно какая-то диверсионная деятельность. Украина, нові від спільної инициативы и до кінця ну, Германия, как всегда, понимаете. Ну, хотя, может, ну, очень мало. Ну, вообще мало что-то, знаете, вот вообще мало. А от, э, еще от кого там? От Латвии до конца лета. Ну, здесь, да. Э, здесь, да. Но здесь идет опасность. Вот каким образом они будут доставляться, эти дроны в Украине? Все равно где? На территории Европы, там по пути исследования в Украину. И им идет опасность. Ну что они могут не доехать до Украины. Чи погіршаться дипломатичні відносини між Україною та Індією після критики індійського прем'єр-міністра з боку президента Зеленського? Сейчас нет, а позже, потом, потом, да. Но потом, когда в Індії почнуться якісь серйозні проблеми, або вона зіткнеться з якимись серйозними проблемами, то потом, потом лучше. Что відреагує в ЄС на заклики Орбана відновити дипломатичні відносини ZF. Ні, nee, здесь карта идет ухода. От этого. Ну, е, кстати, там кто-то может, да? Кто-то может, из стран там, если мы возьмем, да, все страны, ЕС. Yes. Ну, кто-то там может дякать, что давайте, давайте, давайте это сделаем. Но это очень мало. Не, в основном уход, смотрите. Чи отримає Україна обладнання з вільнюської ТЕЦ-3, обіцяне Литвою, до кінця літа? Ну да. З якою метою в Київ прибула місія Мвф? Оцініть фінансове положення. Ну, реально оценить финансовое положение. Ну, это... То есть какая-то помощь от, должна быть от них. Что-то мы должны получить. Чому росіяни значно посилили фільтраційні заходи на окупованих територіях? Шпіонов. У них везде везде мріяться шпіони, которые сотрудничають, як вони говорять, з українським режимом. Ну, вони ж так говорять. А за счет чого у них потім башня виходить? Чи справді Китай регулярно отримує від РФ секретні дані про американську зброю? Еще. Китай. Почему-то у меня здесь получается... Смотрите, мне карты две, два раза посмотрела. Иллюзия у меня выпадает. Прямо, чтобы они регулярно... Что-то они какие-то данные поставляют, но это нерегулярно. И mm -hmm. те данные, которые они. Ну, это, видимо, связано с все, что на поле боя, да, получается? С поля боя они. Я так поняла, правильно? Ну, а у Китая больше шпионов. Я не знаю, как правильно задать вопрос. Ну, давайте так. У Китая вообще очень налажена служба. Еще какая? Действительно, Китай получает регулярно регулярную информацию по поводу западного Ну, не, у меня здесь паш падает. Что-то здесь не так. Где я не знаю. Что-то здесь не так. Если на вопросы регулярно, то нет. Но какую-то маленькую информацию он может получать. Ну... Что збільшится кількість веськовых треновальных баз в Украине до конца року. Надо четко смотреть, что эти все базы, да, которые вот у нас э, есть, которые будут появляться, видите, они находятся под ударом, под прямым ударом, это надо понимать и защищать. Тут должна быть хорошая защита. Слив информации. Что вам на увазе Кирила Буданов, когда попередив про высокую верность наступу ворога с півночі? Ну, смотрите, я уже делала такой расклад. Тут есть момент какой-то неожиданности, каких-то неожиданных действий. Это я бы не сказала, что это вот наступление в том плане, да, они его планируют, мы знаем, и не только там, и дальше они планируют, ну, как у Кремля, как я говорю, дойти до Ла-Манша. Здесь есть опасность того, что могут быть обстрелы неожиданные с территории Беларуси. И вот карта неожиданных действий, какие-то неожиданные, понимаете, какие-то хитрые неожиданные действия они готовят. Тут надо очень все внимательно, все, что касается линии границы с Беларусью. То есть нежданчиков надо ждать в прямом смысле. Это не только шахеды и удары, а вот именно нежданчик появления их каким-то образом, понимаете. Почему раптова вывела с территории Крыму властные сторожевые корабли? Хоть что-то сохранить. Хоть что-то сохранить. Здесь что-то, ну, есть такая тенденция которую они понимают, которую они знают, к чему это идет, и поэтому хоть что-то сохранить. Чему Россия перевела носии калибров до Средиземного моря? Раскачивать ситуацию. Ну, стращать, угрожать. Тут карта пассива идет, ну так, чтобы накалить обстановку. Что если вдруг что, то они могут вдруг неожиданно нанести удар, да? Введение в обман. Кстати, на чем они там находятся, эти калибры? Вот если это корабли по пятерке Пентаклей, то они в очень плохом состоянии. Кстати, тут еще есть такой момент. Раз они в плохом состоянии, они его, их вывели ну, в качестве блефа, постращать, как всегда. Я не исключаю, что на этих корытах может быть неожиданный самопроизвольный выпуск. Не специально, а неожиданно. Поэтому делайте выводы. Чи наважится Россия на открытую мобилизацию до конца року. Ну, от открытой они пытаются, видите, уйти. Они ищут пути м -м, финансовой какой-то стимуляции. Понимаете, каким-то обманом, какой-то хитростью они от, привлекают, чтобы они сами шли погода Франция на даты украине боевили такой мираж 2005 до конца року. не до конца года не тут повешенный У -у. позже туда позже что-то может дать ну это знаете они сделали заявление но это как-то ну, длительно это не сейчас но ну, не до конца года Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.